Витаю вас, с вами Елена Бюн. Так, обращаюсь к приверженцам Порошенко, которые мне тут понаписывали. Вас ничего не настораживает, что во время войны у Порошенко звучала фраза сегодняшнему агрессору: жму руку, обнимаю. Ничего, да, не доходит. Но это такое, это ваше личное дело. Вот теперь я хочу вам сказать. Вот некоторые тарологи, уже таким, как вы, когда вы переходите на сверхличностные оскорбления, уже пытались донести, что тарологам такие вещи писать нельзя. Не удивляйтесь, если у вас потом возникнут проблемы. Надеюсь, ясно и доходчиво сказала. Так, теперь перейдем к вашему вопросу. На жаль, к большому сожалению, в Киеве второй раз за неделю ветер порвал на 2 горизонтальные части самый большой флаг Украины. Во время сильного ветра 27 ноября ветер разорвал флаг возле Родины Мать. Позже его заменили, но флаг постигла та же участь. Ну, когда разорвали первый раз, к сожалению, ветер, все, я вам объясняла, у меня был такой расклад, что да, тут можно сказать, что здесь и стихия, как бы кто во что верит, но всегда, как бы, смотрите, свыше нам посылают знаки. К сожалению, посылаются знаки, хотим мы, не хотим, верим, не верим, но второй раз это уж, к сожалению, да. Давайте посмотрим, что это было, то, что разорвало второй раз самый большой флаг Украины. Давайте посмотрим. Ну, видите, это уже знак. Жрица. Ух ты, старший аркан маг. Смотрите, какие карты выпали. 3 старших аркана. К сожалению, это к нехорошему. Так, будем разбираться с вами. Смотрите, понятно, что это знак. Это к тому, что какие-то очень-очень нехорошие планы у агрессора. Да, у него есть препятствия к достижению своих поставленных целей, но опасность достаточно велика. Еще смотрите, по этим картам, смотрите, какие карты выпали. Это, я так понимаю, проведен еще какой-то мощный, очень мощный негативный ритуал. Для того, чтобы планы агрессора какие-то, да, воплотились в жизнь. Потому что по этим картам идут высокие магические способности и прям такая, знаете, мощная черная магия. Если тут смотреть, где провели ритуал, я думаю, что это на территории Украины. Или же вот там временно оккупированные, может, территории. Ну, мы посмотрим сейчас. Тут паш мечей выпал, да? Здесь сразу говорят, что видите, что враг, агрессор задумал коварство, испытания. Кроме того, по этим картам идут получение, может быть, получение каких-то очень неприятных новостей для нас с вами. Кроме того, усилено распространение сплетен, слухов. Ну, то, что вот уже было такое, да, то есть еще усиленно. Хитрость, коварство, хитрость. Надо быть очень осторожными. Очень много сейчас будет еще дальше подаваться какой-то негативной, недостоверной информации, вкладываться нам с вами в уши, чтобы мы не понимали ситуацию в целом. По этой карте надо повысить уровень безопасности всем, ну, кто за это отвечает. Сверхмеры безопасности должны быть. И здесь такое предательство идет, речь о предательстве, которое очень
активизировали, да, это предательство. И то, что враг очень близко подобрался. Ну-ка. Видите, здесь идет опасность жизни первым лицам. Сейчас я вам разложу. Поэтому предательство, видите, враг очень близко подобрался к первым лицам. Это было и в раскладе, когда мы делали на отравление жены Буданова. Ну, к сожалению, видите, все оно проигралось. Видите, опасность жизни первым лицам. По этим картам, это карта Зеленского. Здесь особая опасность идет Зеленскому. И не только, да, другим тоже. Умышленное, вот по этим картам, дословно, умышленное убийство, которое несет непредсказуемые, с непредсказуемым финалом, то, чего и добивается все время агрессор. Также по этим картам можно сказать, ну здесь все, видите, так очень шатко, что большая вероятность несбыточности этих планов, но опасность очень-очень велика. И также, видите, опасность кому идет? Все, что касается, видите, Залужному в том числе, да? Кто у нас первым лицам? Буданову, другим первым лицам, которые принимают ключевые решения, то, что касается войны в Украине. Очень большая опасность, очень. Каждому своя опасность, но враг очень близко подобрался к ним, очень. Ну, к сожалению, такие карты выпали. Это, знаете, ну, по этим картам еще, знаете, вот здесь вот можно сказать, создать такие обстоятельства свержения власти. Ну, то, что я, и в том числе убрать первых лиц, которые принимают решения, то, что касается войны в Украине. Кроме того, видите, это не, ну, как бы не одна опасность, вот так бы я сказала. Здесь у врага есть еще варианты. Видите, агрессор в предвкушении. По этим картам идет предвкушение агрессора, чтобы в Украине настали наконец-таки кардинальные негативные перемены в жизни Украины. Ну, естественно, в жизни нас с вами. А я вам делала расклады, что стоит, вот когда ждуны и другие вот такие, когда глаза замылены и пишут тут мне, что ждет Украину, я вам говорила об этом, к сожалению, ждала бы, да? Вот есть опасность такое, что он хочет кардинальных перемен в нашей с вами жизни. Это, знаете, суда плюс суда. Почему враг подобрался близко очень? Видите, предательство. Сюда еще надо отнести не только тех засланных казачков кремлевских, да, ну скажем так. По этим картам еще идет, что сюда же, да, к этому причастны те, кто не хочет жить по-новому в новой Украине. А по-старому он понимает, что жить он уже не сможет, понимаете? Вот эти тоже сюда же подключились. Это создать какие-то глобальные трудности Украине. Да, есть шанс, опять же, избежать этого. Я бы сказала, чудом избежать этого, чудом уйти от этого. Ну и также чудом избежать смерти для тех, на кого это готовится. Но поверьте, что опасность, ну, сверхвысока.
Сверх просто высока опасность. Должны справиться. Мы должны с вами, видите, понимать истину, понимать суть. А нам пытаются по картам, да, вот то, что сейчас поток негативной информации идет на нас, чтобы мы не видели истины и не понимали сути. А мы должны видеть истину и понимать суть. Должны справиться, но опасность сверхвысока. Вот этот знак свыше, да, второй раз посылается. Здесь еще я бы сказала, знаете, где ритуал мог был провести, потому что это еще карта, вот именно действие, это то, что связано, вот скорее всего в Крыму этот ритуал мог был привести, потому что мы общаемся с теми, да, кто, ну, в частности я, кто очень сильно помогает Украине в плане нейтрализации врага, в плане негативных его действий и в плане черной магии. Как бы Украину мы рассматривали, а вот Крым, в Крыму скорее всего. Не забывайте, что у нас есть прекрасные маги, которые работают для того, чтобы нейтрализовать все действия. Но, видите, тут какой-то ритуал, и, скорее всего, в Крыму. Зараза. Что еще? Ну, смотрите, это сломать наш с вами дух. Это опасность идет от... Я бы сказала, здесь это что-то с ядеркой, да, скорее всего, это Запорожская атомная станция. Но как вариант еще, да, то, что Крым мы смотрим, там титановый завод, там тоже я смотрела, есть опасность. Но это как мы варианты рассматриваем, это может быть еще что-то другое. Понимаете? Но, видите, сломать наш дух. Изо всех сил. И к этому еще раз причастны те, кто не хочет жить по-новому, а хочет, чтобы было по-старому. Ну, к сожалению, так. Ну, по этим картам еще, знаете, все-таки должно быть торжество справедливости. То есть намек на то, что это как бы вот то, что они планируют, все-таки можно избежать этого. На жаль, видите, такие карты очень-очень нехорошие. Еще знаете, как по этим картам? Все равно добро, вот дословно девятка мечей и старший аркан солнце. Добро все равно победит зло. Что бы ни случилось, на жаль, все равно солнце взойдет над Украиной. Ну, буквально то, что я вам говорила раньше. И вот те, кто стремится, чтобы Украина не жила по-новому, а жила по-старому, под видом добра, вроде как несет зло, не доходит. Ой. Видите, по этим картам идет расторжение договора. Это то, что все-таки, скорее всего, тут можно предположить. Видите, здесь информация немножко прикрывается. Ну,
расторжение договора. Это то, что все-таки, помните, я делала расклад, что сильные мира сего или же Запад надавит на Кремль, чтобы он ушел с Крыма, из других территорий. Расторжение договора. А помните, был расклад, что вопли у Кремля, мы же с вами рассчитались, да, это Западу. Как-то расторжение договора. И вот это, видите, расторжение договора взбесило Кремль. Вот прям дословно взбесило. Ну, и тут еще прибавляется, по этим картам идет измена изнутри. Измена или же тот, кто скрывает свое лицо, истинное свое, да, желание, опять же, да, быть у кормушки, рваться к кормушке и, опять же, да, жить так, как жили они раньше. Вот о чем здесь речь идет. То есть тут прям враг снаружи, который активировал и тех, да, пытается задействовать, которые внутри. Давайте посмотрим, получится ли. Ну, двойка, видите, есть шанс, конечно, избежать этого, но все равно опасность велика. Ну, это, знаете, по этим картам идет отсутствие уверенности на ближайшее будущее, то есть, да, вот что-то вот в скором времени они хотят это сделать. Но по-другому по этим картам это очень глупо со стороны Кремля, со стороны агрессора, пытаться сделать те действия, которые он хочет воплотить в жизнь. По-другому еще по этим картам идет безответственность, проявление слабости, глупые действия, надежда на лень или же рукожопость их, да? Вот извините за такое слово. Потому что по этим картам еще и тунеядство. Ну, то есть то, что как они запланировали, в той мере оно не получится, дай бог, да, чтобы оно вообще не получилось. Видите? Ой, но, к сожалению, есть опасность, что есть такое, что мы неожиданно можем услышать о чем-то нехорошем, да. Опять же, отсутствие деловой хватки, да, может не позволить им воплотить свой план так, как они хотят. Видите, и здесь есть надежда удержать баланс, не допустить этого. Отсутствие деловой хватки не позволит им, то есть, ну, те, кто за этим стоит, нанести убытки Украине. И по этим картам еще может быть, так сказать, они глупые действия, то, что они не понимают, что вот эти убытки, которые они нанесут или хотят нанести Украине, обернутся и им тоже. И достаточно серьезно, вот так вот. Ну вот видите, есть шанс все-таки не допустить этого. Ну-ка, последние 3 карты. Ну, выбор есть, конечно. Видите, тут у них борьба идет души и тела, желание огромное сделать какую-то, видите, ну, скажем, пакость Украине, мягко скажем, большую пакость. По-другому, еще раз, вариант избежать есть. Вариант того, что что-то у них пойдет не по плану за счет их рукожопости, спасибо им за рукожопость. И все-таки тут идет давление какое-то на них, видимо, когда им сказали расторжение контракта, ну, дословно по картам, если мы говорим там про Крым, может быть, еще про что-то. Ну, какой-то контракт с Кремлем расторгнут. Поставили перед выбором, перед фактом не делать этого. Видите, поэтому здесь идет борьба души и тела, желание навредить, но в то же время опасность наказания, да, то, что получат наказание. Ну, смотрите, все равно, к сожалению, да, это предупреждение, а очень тут 2 действия.
То есть, вот то, что я делала вам расклад, первый раз флаг разорвался, это я вот сегодня видео вышло. Очень поздно они выпускают, к сожалению. Я его делала в тот понедельник. На канале ТОП вот вышло. Я его выпустила сегодня. В смысле, его выпустили сегодня, я вам его загрузила на своем канале. Там тоже была опасность, видите, то, что они хотят устроить переворот в Украине. И тоже там показывались как вариант негативные какие-то действия. Ну, там быстро, когда ты быстро отвечаешь на вопросы, то ты не можешь докопаться до сути, да, обычно в интервью. Здесь мы с вами как бы докопались. Почему здесь опять повторяется? То есть враг очень близко подобрался к первым лицам. Сверхбольшая опасность им идет как никогда. И сверхбольшая опасность идет того, что они еще, кроме этого, видите, планируют еще какую-то пакость, мягко скажем. Дай Бог, чтобы этого не проигралось. Ну, видите, звезда. Будем надеяться на лучшее. И здесь по-любому, да. Еще по этим картам, то, что я вам говорила, их по-разному можно прочитать. Есть все-таки остается надежда получить хорошие новости. Несмотря на что-то, то, что может быть плохое. Понимаете, как тут еще может быть, как вариант? То, что вот эти негативные действия, на жаль, которые сделает Кремль, это подтолкнет принять решение быстрее в пользу Украины. Ну, тут варианты, видите, мы не знаем, как оно проиграется еще на самом деле, карта выбора. Еще раз, потому что Таро – это как бы причинно-следственная связь. Я вам рассказываю все варианты, которые могут быть, но которые уже прописаны. Под воздействием каких-то обстоятельств, да, можно что-то изменить и можно выбрать путь. Но по-любому, да, остается вариант того, что мы можем получить какие-то хорошие новости. Еще как бы идет опасность, видите, опасность обстрелов. Это вот какие ближайшие тут праздники, или же вот елки начинаются, да. Ну, я так думаю, что елки по-любому, да, уже праздничные какие-то. Возможно, это корпоративы какие-то, я не знаю, празднуют, не празднуют. Но вот опасность того, что, видите, могут навести и прилететь. Все, что связано с праздниками. То есть все варианты событий я рассказала. Дай Бог, чтобы этого ничего не проигралось, но намек да. Видите, намек идет на это. К сожалению. Верим в лучшее, притягиваем позитив, но, на жаль, так. Огромная вам благодарность за вашу подписку, отдельно огромная вам благодарность за ваши вподобайки, лайки. Берегите себя. До побачення!